Паш, ну вот, разобрал я твой ТНВД с телескопа четверочный. В общем, что ротор в хорошем состоянии, нормальном. Короче, плунжер нормальный, ролики нормальные, а вот кулачковую поколотило. Вот здесь сколы, здесь тоже он присутствует. Вот здесь посильнее, а здесь прям вот один кулак счесала нормально. Под замену она. Так что не зря мы его разобрали. Это поменяем и будет работать.